Ты не ушел. Тебя мы сбережем навеки. Ты светлый образ лучшего из лучших. Спасибо Богу, что дал счастье человеку, его бессмертную, трепещущую душу. Твои дела пусть будоражат нам сознание, дают нам силы жить по правде и по чести, творить добро в пределах мироздания, идти во имя жизни только вместе. Пока мы знаем, на кого равняться, мы озаряем истиной свершение. И подвиги, пока твои нам снятся, стремимся душами мы к их приумножению. И от почтенья памяти великих светлей и искренней становимся и мы. Пусть путь грядущих поколений многоликий, ведь мы для дел своих прекрасных рождены, чтобы творить добро и мир, и счастье, чтобы нести любовь и искренность в сердцах, чтоб небо было синим, чистым, ясным, чтоб планам нашим не было конца, чтоб дети продолжали наше дело и поколений мудрость стала неделима, чтоб в будущее мы смотрели смело, чтобы была прекрасной наша Украина. Ha ha ha.